Французский авиационно-космический концерн Airbus подтвердил заключение сделки с крупнейшим иранским перевозчиком Iran Air на поставку сотни самолетов. Окончательное соглашение подтвердило предварительную договоренность, достигнутую в январе текущего года в Париже. Первые поставки планируются в начале будущего года. Генеральный директор Airbus Фабрис Брежье назвал соглашение историческим. По его словам, оно не только открывает путь к обновлению авиапарка Iran Air, но и включает в себя подготовку пилотов, организацию работы аэропортов и управление воздушным движением и станет важным первым шагом в рамках общей модернизации коммерческого авиационного сектора Ирана.